бы быть ведьмой-колдуньей, опоить тебя зельем волшебным, отвести лихую беду, стать тебе бы насущным хлебом, колдовала бы днями-ночами, с мухоморами суп варила. Ты пришел бы своими ногами, на пороге молил, чтоб впустила. Я б тряхнула тогда волосами, цвета пламени в ночь купалову, рассмеялась, тебе не сказали, кто мой братец и кто моя маменька? Моя мать — старуха-маранка, брат мой названный — леший демон, а сестрица родная — русалка, в речке топит красивых девок. Ты ответишь, бери мою душу, я, смеясь, впущу тебя в избу. Не желаешь со мной откушать? Ах, не любишь грибы? Капризны! Зря старалась я, что ли? Стынет! Хочешь чая со зверобоем? Будем мы неразлучны отныне, станем жить здесь в лесу с тобою. Пусть повсюду несутся слухи, псина лает, а ветер носит. Мы с тобой не опустим руки, на завистников порчи бросим. Не смотри-ка с тоской на деревню, по ночам в лес один не ходи. Много нечисти стародревней здесь желает мне навредить. Но куда им со мной тягаться? Прыгну гибкая на метлу, буду в речке поганки купаться, все цветы на болотах сорву. Мечтать о таком могу ли? Где-то книга про бабкина есть. Значит так, взять большую кастрюлю, корень вереска, жаб штук 6. Спасибо.